Сегодня вчера мы говорили о том, что если вы получили слово от Господа или откровение от Иисуса, что вы должны быть испытаны словом. Что это слово должно испытать вас. Это откровение должно испытать вас. Это видение, которое вы получили от Бога, должно испытать вас. Согласно Псалом 104, пример из жизни Иосифа. Иосиф был испытан словом. Только тогда слово исполнилось в нем. Так что всякое слово, которое ты получил от Бога, ты должен быть испытан именно этим словом. Прежде чем ожидать исполнения этого слова. Теперь мы будем говорить о том, мы уже говорили вчера, о том, что вы должны продолжать делать то, что вы делали. Все твоей силой, все ваши способности. Вы просто должны продолжать служить Господу даже во время испытания. Продолжать радоваться, продолжать строить. И сегодня мы хотим говорить о том, чтобы вы остановились чуть-чуть. И подумали о том, как ты строишь. В принципе, мы все строим Царство Божие. Мы соработники со Христом Иисусом. Аминь. Now, давайте подумаем, как я строю свою христианскую жизнь, как я созидаю тело Христа, как я хожу перед Богом, как я вообще хожу, как Бог видит меня, как я выполняю те обязанности, которые Он возлагает на меня, как служитель Божий, как христианин. Поэтому я бы хотел, чтобы вы открыли сегодня первое послание Коринфянам, 3 глава, и я буду читать 9 по 15 стихи. 1 Коринфянам 3, 9 по 15 стихи. 1 Коринфянам 3, 9 по 15. 9 по 15 стихи. Я проповедую сегодня на теме «Из чего ты строишь?» или «Из чего ты строишь?» 9 стиха по 15 стихи. «Ибо мы соработники у Бога, а вы Божья нива, Божье строение. Я, по данным мне от Бога благодати, как мудрый строитель, положил основание, а другой строит на нем. Но каждый смотри, как строит. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы? Из чего ты строишь? 13 стих. Каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытает дело каждого. Каково оно есть. У кого дело, которое он строит, устоит, тот получит награду, а у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Впрочем, сам спасется, но так как бы из огня. 1 Коринфянам 3, я читал 9 по 15 стихи. Есть женщина здесь сегодня. У вас женская болезнь. В принципе, вы заметили, что что-то с вами не в порядке. Иногда, временами, чувствуете. Но вы не знаете, насколько серьезно это. По-женски. Хотя, если бы вы пошли к врачу, они бы сказали вам, что вам понадобится операция через 2 недели. Но когда я это говорю, женщина, кому это касается, вы имеете свидетельство.
Пришуствуешь, что это о вас речь идет. Что я Дух что-то пошевелил вас. Именно прямо сейчас даже. Положите руку на себя. И Господь, во имя Иисуса, я молюсь, чтобы Твоя сила, исцелительная и освободительная, пришла и исцелила, освободила эту сестру во имя Иисуса. Я постановляю совершенное исцеление, совершенное здравие. В этом органе тела во имя Иисуса Христа. Я благодарю Тебя, что Ты это уже сделал. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Есть также другой человек, у кого у вас тоже подобная ситуация. Только что начинается проблема у вас с почкой. С правой почкой. И вы даже не обращайте внимания на, только, вы знаете, что что-то, вроде бы что-то не то, но вы не обращаете внимания. Пока, потому что у вас почка начинает увеличивать. Поэтому во имя Иисуса Христа я вижу Твое чудо в этом теле, Господь. Именем Иисуса. Аминь. Я проповедую сегодня на теме из чего ты строишь? Из чего ты строишь? Я уже вам сказал, что позавчера мы говорили о том, что Богу нужны великие мужи Давида, чтобы построить царство. Если мы строим царство, тогда мы должны посмотреть. Потому что мы все участвуем в этом строении. Тогда мы должны посмотреть, как я строю вообще-то. И вообще, как не повесить свои уровни строения. Как не улучшить свое качество, работая для Бога. 9 стих говорит нам, ибо мы соработники у Бога. Дорогой, может быть, ты даже ничего не делаешь здесь в церкви. Может быть, у тебя даже нет служения. Может быть, ты считаешь себя прихожаном в церкви. И ты думаешь, ну, все равно я не лидер. Бог так не считает. Бог, знаешь, что Он думает? Он думает, что ты соработник с Ним. Бог привел тебя, чтобы быть соработником с Ним. Бог видел полезность тебя. Бог видел в тебе пользу. Бог видел в тебе человека, из кого что-то выйдет, что-то получится. Бог не видел тебя как негодяя. Бог не видел тебя как человек, который только должен пополнить числу. Бог не видел тебя как человека, который должен только занять пустое место. Бог не видит тебя как лишнего какого-то. Бог видит тебя как человека, из кого что-то получится. Бог видит тебя, что ты можешь творить, что ты можешь принести пользу царства, что ты можешь работать с Ним. Вот почему Он тебя привел. Может, ты скажешь, у меня нету даров слова знаний и откровения, как у пастора. Бог говорит, что если бы тебе нужда, я бы тебе дал. Но то, что тебе нужда, я уже тебе дал. Чтобы ты был эффективный. Я ему даю то, что ему надо, чтобы быть эффективным. А я даю то, что ей надо, чтобы быть эффективным. А когда тебе надо, это я тебе тоже дам. Может быть, ты видишь себе, говоришь, что у меня нету жестикуляции, как у того. Или у меня нету эрудиции, как у другого. Или ты видишь, что у меня нету не дикции, это ораторской способности, как у третьего. Но Бог говорит, я вижу тебе соработником со мной, каким бы ты ни был. Написано, 9 стих, посмотрите еще раз сам. Ибо мы, скажи я. Мы кто? У Бога.
Так что, если ты ничего не делаешь в церкви, ты только приходишь как прихожан или как посиделки, ты зря. Зря. Бог так тебя не видит. Бог видит тебя как соработник с ним. Амин. И что мы делаем с ним? Написано, а вы Божья нива, Божье строение. Мы строим. Кого мы строим? Мы строим церковь. Кто из вас знает, что церковь – это не здание. Если мы строим церковь, не имеется в виду, не подразумеется, что мы строим какое-то культурное сооружение, или какой-то красивый храм какой-то. И поэтому написано, что именно то, что мы строим, это вы. Вы, Божье строение. Церковь – это не здание совокупности, здание. А церковь – это и тело Христа, это людей. Мы строим людей. Мы строим Иисуса в людях. Вот что мы строим. Мы строим Иисуса в людях. И в этой работе ты заработаешь у Бога. Чтобы формировать Иисуса в нем, вот то, что мы строим. Поэтому написано, что вы строение Божье. Вы Божья нива. Так что это твоя ответственность созидать тело Христа. Это моя ответственность созидать тело Христа. И не только один Божий это делает, потому что его зовут пастор, или другой, потому что его зовут лидер. Но Библия говорит, что мы все работники у Бога. 10 стих говорит, Павел говорит о себе. Я, по данной мне от Бога благодати, как мудрый строитель, положил основание, а другой строит на нем, но каждый смотрит, как строит. Но вы должны знать, что это письмо Павел писал именно Коринфянской церкви. И когда он говорит, что я, по данной мне благодатью, моя часть работы, это основание. Я положил основание. Он говорит, что он положил основание. Это не имеется в виду, что вообще, это именно Павел положил основание вообще всему телу Христову. Это не значит, что именно Павел положил основание вообще Евангелия. Потому что позже, чуть-чуть, он сам говорит в 11 стихе, что ибо другого основания никто не может полагать, кроме Иисуса Христа. То есть Иисус Христос есть основание, не Павел полагал Иисуса. Просто имеется в виду, что в этой церкви, в этой поместной церкви, в Коринфяне, что именно это он положил основание Евангелия там. Точно таким же образом, как можно сказать, что в этой церкви через 50 лет, через 100 лет, через 200 лет меня не будет. Но можно сказать, что я положил основание здесь. Но это просто в этой церкви речь идет об этом служении. Это не знаешь, что я положил основание вообще. Вот то, что Павел говорит. Что я положил основание вот в вашей церкви. Потому что он уже уехал. То же самое, что я уехал сейчас, да? И я пишу, допустим, из Нигерии или откуда тогда я буду жить дальше. И говорю вам, что делайте хорошо, ребята. Помните, я положил хорошее основание, а вы, это уже ваша ответственность, как вы будете строить. Один из пасторей здесь в Киеве, я слышал, что он говорит, он переживает, что, как это пастор Санди, раздели свою церковь по районам. Это уже было в Запорожье. А потому что в Запорожье они разделили, а потом все разошлись. Потому что пастор главный, он не оставил себе вообще центральную церковь. Он просто разделил между ребятами, а он сам гуляет. Ну, не гулял, может быть, что-то делал. Но, короче, церковь раньше была 700 человек, а потом через год или 2 года осталось 400. А церковь стала 7 или сколько. И тот потом мне говорит, пастор Санди то же самое делает. Потому что такие вещи, люди, потом эти пастыря начинают падать в бунт. Что эти люди будут делать бунт, раскол будет в церкви. Я сказал, он плохо знает церковь слова веры. Я говорю, может быть бунт везде, но здесь не будет.
Pускай даже дьявол говорит кому-то, пускай делает. Это человек, этот упадет, не церковь. Это человек разделится, не церковь разделится. Это человек, будет ответственен перед Богом, не я. Вот что Павел говорит. So, я уже положил основание, я сделал свою часть. Я сделал то, что Бог не повелел делать. Я повиновался Богу. А ты, как ты уже будешь делать дальше, ты ответишь перед Богом. Все. Ты просто ответишь перед Богом. И поэтому, братья и сестры, мы говорим вам сегодня, и я тоже говорю как Павел, мы строим церковь Слова Веры в Киеве и на Украине, и это мы верим, что Бог еще хочет нас вести дальше. Но как человека, который имел привилегию, начать это, и быть как старший, может быть, над вами, я должен иногда говорить именно словами Павла, который тоже был основоположником. И говорит вам, что я положил основание. Аминь. Я говорю вам сейчас о себе и о церкви Слова Веры. Я положил основание. Вы, пастор, где? Харьков массиве. Я уже не переживал, как вы строите там. Я, конечно, переживал, но я не боюсь, я не забочусь об этом. Я доверил Богу, что я передал в хорошие руки. Но как отец, как человек, который имеет сердце отца, как Павел, я должен вам сказать то, что он говорит, видишь, что нужно. Аминь. И говорит, но не вам, конечно, я всем церкви говорю. И Павел говорит, я по благодати данной мне. И знаете, то, что мы могли начать эту церковь здесь, я как никто осознал, что это по благодати. Для меня вообще быть кем-то там вообще. Поэтому я могу сказать, что по благодати данной мне, я использовал свою благодать как нужно. Но поймите, Бог не дал эту благодать, положи основание. Но тебе также Бог дал какую-то благодать. Стань, Наташа, 5 минут. Бог тоже дал кому-то из вас, каждому из вас какую-то благодать. Вы верите в это? Бог дал, допустим, сестре Ольге благодать строить дальше церковь Слова Веры в Харьковском массиве. Бог дал благодать пастору Сергею, где он? Бог дал пастору Сергею благодать строить Киеве, в это Гомеле. Бог дал тебе благодать строить цыганскую церковь. Это то же самое церковь. Но Бог дает именно эту благодать. Now, какое у тебя служение, брат? Бог дал тебе благодать пока в данное время быть в группе порядка и сделать максимум то, что ты можешь сделать в группе порядка и заседателя Христова в группе порядка. Но когда Павел здесь говорит о том, что я по данным мне от Бога благодати, как мудрый строитель, положил основание, а другой строит на нем, но каждый смотрит, как смотрит. Это не значит, что только Павлу Бог может дать благодать. Тебе дана благодать. Скажи, мне дана благодать. Серьезно. Есть у тебя определенная благодать. Алло, и слушайте сюда. Всякая благодать Божья дана, чтобы совершить какое-то конкретное дело. Конкретное дело, чтобы совершить для тела Христа конкретное достижение, конкретная вещь. Есть благодать, которую Бог тебе дал для тела Христа. И каждому Бог дал благодать. Ефесянам, можно посмотреть, Ефесянам 4 глава, 7 стих. Не закрывайте, конечно, Коринфянам 3, потому что мы вернемся туда. Ефесянам 4:7. Каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова. Что написано там? Каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова. Now, смотрите сюда.
каждому дана благодать. И, конечно, благодать есть для всех. Но даже благодать для каждого имеет меру. Бог дает каждому благодать по мере того призвания, которое ты имеешь. По мере того задания. По мере того предназначения. По мере того призвания, которое Он тебе дал. Допустим, если Бог мне дал благодать быть пастором. Иисус да церковь говорит, а я стараюсь быть апостолом. Моя благодать не хватит, не потянет. Не потянет. Вы понимаете, что я говорю? Если Бог мне даст благодать быть учителем, а я хочу быть евангелистом таким, это благодать быть евангелистом не дано. Поэтому та благодать, которая на моей жизни, не потянет евангелиста, служение евангелиста, дорогой. Пойми? Да, я понимаю, что иногда Бог позволяет человеку быть пастором и апостолом и так далее. Но тогда Бог даст тебе соответствующую благодать. Амин? Так что, пойми, тебе не надо конкурировать с кем-то, дорогой. Тебе не надо завидовать кого-нибудь. Тебе не надо быть недовольным с кем-то. Твоя благодать находит для тебя свое место. Есть благодать для тебя, который найдет тебя свое место, который не придется никому завидовать. Никто не соберет то, что тебе принадлежит. Твоя благодать сохранит для тебя свое. Так что брось перед всякое переживание. Доверь Богу, что все, к чему Он призвал тебя, довольно Его благодать совершит это. Скажи, благодать Господа довольна для меня. Благодать Бога довольна для меня. Поэтому есть меры благодати, и мера это отмеряется твоим призванием. Хорошо? Так что есть то, что ты должен делать для Бога. Найди это, и это делай спокойным сердцем. Не надо гонять себя, не надо себя убивать и так далее. Конечно, делай твой максимум для Бога. Когда ты делаешь свой максимум для Бога, оставляй все остальное Ему. Господь, я делаю свой максимум, я благодарю Тебя. Амин. Иди твоей благодати. По мере твоей благодати. Давайте вернемся, пожалуйста, к Коринфянам, конечно. 1 Коринфянам 3, 11 стих. 11-12. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос, это понятно. Строит ли кто на этом основании? Алло? Вы слушайте сюда. Спросит и говорит, если кто строит на этом основании, он может строить из живота. То есть важно, что любое здание, любое духовное, любое физическое, чтобы строить любое что-то, нужны материалы какие-то. Чтобы строить любую вещь, возьми, что хочешь. Что хочешь строить, надо материал, надо из живота строить. Тем более, если речь идет о строении. Амин. Так что об этом я хочу, чтобы мы говорили с вами сегодня. Давайте посмотрим с вами. Есть определенные материалы. Я перечислю их сейчас вам, и вы потом выясните между собой, и мы поможем вам выяснить, каким материалом я строю. Какое качество моего строения. Потому что это нужно, это важно, нужно знать об этих вещах. Надо знать, как ты ходишь. Надо знать, надо испытывать себя. Надо вникать в себя. Библия говорит Тимофею, вникай в себе в учение. Амин. Поэтому давайте 12 стих посмотрим, какие материалы есть. Первое, это какой? Не слышу. Это первый. Так, второе. Можно громче, Это 2. Так, следующее, это что? Драгоценные камни. Так, третье, так. Четвертое, это что? Это уже, да? Дерево. Так, это четвертое. Пятое. А шестое? Соломы. Вроде бы все нужны. И я вам скажу, на самом деле, до какой-то степени все нужны.
стеле, в строении. Есть, допустим, такое огромное здание, есть где сделано золото, может быть, есть где сделано драгоценные камни, есть что сделано вообще с дерева, соломы, я не вижу, конечно. Но некоторые строения есть. Золото тоже не вижу, между прочим. Но не важно. Короче, в Царстве Божьем эти все материалы нужно строить. То есть, бывает так, по-разному можно строить. Из 6 материалов ты строишь или одним из них. Это качество твоего служения Богу. Качество того, насколько ты исполняешь того, что Бог поручает или доверяет тебе. Знаете, вы понимаете, конечно, что на этой неделе мы не говорим новообращенные, как я говорил. Мы говорим церковь, которые лидерам, в принципе, хотя их нет, но это пастор не виноват. Они перед Богом ответят. Короче, вы должны знать, как вы строите. Хорошо. Но вы понимаете, у нас все разные призвания. Есть разное предназначение. Но важно, насколько верно я исполняю свое призвание. Допустим, некоторые из вас думаете, золото это, наверное, пастор. Обязательно. Серебра это уже пошли лидеры домашней группы. А я, группа порядка, я, наверное, вообще сена или салом, не дай бог салом вообще. Я вообще никто меня не замечает, вообще никогда никто не обращал внимания, никто даже вообще, я последний вообще, у меня самый низкий такое служение. Но дело в том, дело не в этом. Человек может быть пастор, то есть у нас разные призвания. Я могу быть пастором, а строить свое служение по качеству именно Соломон. Вы понимаете, есть такое, может быть такое. Ты можешь быть уборщицей в церкви, а будешь строить золотом. То есть качество твоего строения или материалом, каким ты строишь свое служение, не зависит от твоего призвания. Ты можешь быть певцом или музыкантом, и ты будешь строить золото, потому что ты это делаешь именно так, как положено, от всего себя, все. Ты отдаешь всего себя этому. А человек другой будет объявлять себя и провозглашать себя апостолом и пророком все вместе. А он вообще сценой строит. Сцена. Или вообще Соломон строит. Не то, что дело. То есть, видишь, без суть, в чем дело. Однажды я читал в одной книге об одном пасторе, который Бог его взял на небо, и он умер, как бы, но он имел видение, не умер, а имел видение такое. Бог ему показал небо, как будто на день суда, день суд Христовый. Это не страшный суд, это judgment seat of Christ, это суд Христовый, судилище Христовое. То есть, Бог ему показал себя, он шел, чтобы получить награду. И он видел женщину, которая, вернее, извините, пожалуйста, Бог показал это уже другому человеку. То есть, они уже умерли, так? И Бог взял другого человека, пастора, который должен быть стать пастором после смерти того пастора. Там была женщина, пожилая там в церкви, которая умерла, и пастор тоже умер. И потом другой пастор, который должен быть пастором до его назначения. За день Бог ему показал это видение. И он видел эти два люди, которые умерли в разное время, но которые умерли, и как они шли на путь получения награды у Бога. И, знаете, самое интересное в том, что женщина, которая была тихая в церкви, женщина, которая была, такая незаметная вообще, она даже не была лидером молитвенного служения. Она только молилась. Она занималась молитвенным служением, да? И церковь этого пастора была 5000 человек. Это много людей. И когда уже у Христа получит награды,
тот человек слышал, как Христос говорит этому пастору, что вот твоя награда низкая, такое маленькое, короче. И тут пожилая женщина пришла, она получила намного больше. И он начал возмущаться. Иисус ему сказал, потому что твое служение, да, ты строил на 5000 человек, но ты больше заинтересован в том, чтобы люди видели, какое у меня большое служение. Ты больше заинтересован в том, чтобы люди хвалили тебя. Чтобы люди аплодировали тебя. А ты мало во всем думал о людях. Ты мало вообще любил. Ты мало чего делал от любви. И ты вообще не делал, ты отели мне большую церковь, это самое, но это не так, как Бог рассуждает, короче. И Бог говорит, но даже у тебя не было бы такая большое служение, если бы не эта женщина. Благодаря ее молитвам ты мог построить такое большое служение. Это она молилась все время. Это она стояла, пастор. Это она дежурила ночью. Это она стояла. А ты только взял свою хвалу. Ты уже взял твою хвалу на земле. Славу все уже взял на земле. Здесь остается тебе только столько. Представляете? Вроде бы наружу, это видение, я не знаю, насколько это правда или нет, но я считал, как будто это видение реальное. Но я верю, что такое возможно. То есть здесь человек, видно, что он на видном месте, так? Но он строит соломой. Слушайте, вы знаете, когда ты строишь дерево, из дерева, да, строишь что-то, или имеешь что-то из дерева, можно делать большое количество что-то. Вы знаете, можно делать большое количество. Видите, допустим, такое дерево можно сделать такое большое, так? Но попробуй сделать такой кафедру из золота. Тяжело, потому что золото, тяжело найти столько золота, как дерево. Или солому. У тебя много возможностей строить большое. То есть, если человек построил что-то из соломы, конечно, может видеть, масштабный такой, вообще, огромный, громадный, посмотри. Но если из золота, может вообще маленькое. Но давайте посмотрим, как обнаруживается. Давайте посмотрим. Там же, в этой 3 главе, так, 3 стиха, 13 стиха. Давайте посмотрим сейчас, где все станет ясно. 13 стиха. Каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается. Видите? Бог мудрый Бог, разумный Он. Он понимает, что люди строят разными материалами. Знаете, какой у него тест? Что он избирает, чтобы проверять и пробовать это. Вы знаете что? Огонь! Он не использует глаза только, масштабность, или просто какое-то зрение, или внешность. Он именно огонь выбирает, использует. Написано, каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается. И огонь испытает дело каждого, каково оно есть. Знаете, вы понимаете вообще о чем это? Оно ведь страшно. Давайте посмотрим, если пришло такой огромный дом, такой большой, который построен вообще из дерева. Я говорю, такой пришло, такой машина большой, вообще самолет надо, чтобы это все собирать, все это делать. Столько успел сделать, столько наделал, молодец, вот такой масштабный, такой массовость, вообще крупный такой сооружение. И пришел через огонь, как что будет дерево. Хорошая еда, хорошая пища, еда такая хорошая, приятная для огня. Через 5 минут, все. Из большого сооружения такое из дерева, что остается? Пепел. Пепел остается. Видели какое-нибудь такое? Вот. А если такой маленький, такой скромненький, но золото все. Весь. Такой маленький вообще, скромный. Никто его не замечал здесь на земле. Вообще, внимание никто не обращал.
A on скромненько себе трудился. Вот его сердце. Его в церкви никто не замешал. Он говорит, слава Богу. Ему не подарили подарки, но слава Богу. Не вручили ему ничего, но слава Богу, я все делаю для Господа. Ему не аплодировали, но слава Богу, я все для Господа. Но придет огонь, испытаешь его. Все целое. Так оно вошло, так оно выходит. Но кто из вас знает, что еще, когда обнаруживается или когда испытывается золото в огне, что происходит с этим золотом? Ощущается, нет, и блестит. А он не блестел в миру, ну, здесь, на земле, а там он начал вообще блестеть. Не поняли, а? Он начал вообще блестеть. Это пример. Давай задумаемся с вами. Я пастор. Ужасно прийти перед Богом, думая, что у меня такой огромный успех, церковь построена, столько тысяч. И прийти перед Богом, перед Иисусом, Иисус говорит, у тебя был неправильный мотив. Ты делаешь это только для себя. Это было бы ужасно. И позвал кого-то из зала, кого-то вообще не обращал внимания, кого-то командовал здесь на земле. И сказал, на тебе, добрый верный раб. Hello, слушайте сюда. От кого вы хотите получить благодарность? От людей или от него? Признание. От кого вы хотите получить? Пускай твое сердце, твоя совесть была праведна, чистым перед ним прежде всего. А потом перед людьми, конечно, сделай все, что требуется от тебя. Перед людьми тоже. Делать все, что требуется, угодить Богу. Потому что Павел говорит, моя совесть чиста перед Богом и перед людьми. Но остается еще один вопрос. Что определяет? Я еще, чтобы мы закончили вовремя сегодня, потому что завтра у меня очень хорошая проповедь будет вам. И чтобы наши гости могли разъехаться по домам, по городам своим. Что определяет качество нашего труда или нашего строения? Давайте я вам дам некоторые признаки. Может быть, это не все, но это такие ключевые. Что определяет качество твоего служения, твоего строения? Напишите несколько пунктов. Во-первых, 1 Коринфянам 4:1-2. 1 Коринфянам 4:1-2. Итак, каждый должен разуметь нас, как служителей Христовых и домостроителей тайн Божьих. От домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. От домостроителей что требуется? Верность. Я уже сказал, мы все есть домостроители у Христа, правда? Поэтому, если Бог рассчитывает на тебя, как домостроитель, а ты ходишь в церковь, как только посиделка. Ты ходишь в церковь и уходишь, как ты хочешь, хорошо, вот твоя верность. Если Бог тебя привел в церковь, чтобы ты какое-то знание, которое Он уже тебе дал в миру, чтобы ты применил, и чтобы церковь назидалась или церковь увеличивалась, а ты говоришь, что меня никто не зовет. Ну, меня никто не зовет, меня никто не верит. Кто ответит, никто или ты? Перед Богом. Ты. Поэтому примени твое знание пока. Да, примени твое знание пока. Все то, что у тебя есть, прилагай сам, делай. Иди к пастору, если надо. Я хочу. Я знаю, как это делать. Я знаю. Даже если нет такого служения в церкви. Потому что я знаю, умею это делать. Я создам такое служение, в конце концов. А если ты приходишь в церковь, ты умеешь это делать. Бог доверяет это делать. Бог ожидает, что ты приложишь свою услугу.
А ты говоришь, я уже кому-то делаю что-то там, я уже достаточно мне, я уже там делал, у меня уже нету, это самое, я не знаю. Если позовут, конечно, я сделаю, конечно. Я окажу им такую услугу. Ты думаешь, это им ты оказываешь услугу, Привет. Привет. Не им. А ему. Между прочим, он ждет, чтобы ты это делал вообще. Ради этого он и тебя привел. Видите, любой церкви, послушайте, если только люди могли понять это и быть верным, нам не надо искать ни операторов в церкви, потому что Бог уже в любую церковь привел операторов. Не надо искать хороших администраторов, потому что Бог строит свою церковь. Он уже предусмотрел администраторов, когда он привел их. А ты ждешь, пока тебя поручит. Хорошо? Ну жди. Жди до дня суда, жди. А потом Бог спросит тебя, где твоя верность, дорогая? Или дорогой? Может быть, ты умеешь починить эти аппаратуры или забить гвозди? А говорят, детское служение нуждается в магнитофоне. Детское служение нуждается в ремонт аппаратуры. Детское служение нуждается в воспитателей. А я, никогда это еще два лишних часа ждать, я зачем? Никогда. А Бог тебя привел, чтобы ты исполнил эту нужду как раз. Чтобы именно ты ответил на эту просьбу, эту нужду церковную. А ты говоришь, да, хорошо, на тебя верно своя. Солому строишь, дорогой. Солому строишь. Сено строишь. Дерево строишь. И ты, конечно, хорошо понимаешь, что произойдет с соломой, когда пройдет через огонь. Потому что все мы пройдем через огонь, написано. Все наши дела пройдут через огонь. Все, абсолютно. Но исключения не будет. Серьезно, просто не будет исключения. То есть, любую церковь, каждую церковь, Бог приводит все комплектирующие, или как вы говорите, комплектирующие, это самое, составные части, чтобы исполнить все нужды этой церкви. Если церковь говорит, мы нуждаемся в финансах, допустим, на телевидении, ты говоришь, Бог мне не сказал, а у тебя там деньги лежат. Иисус говорит, Бог говорит, Библия говорит, если кто-то пришел к тебе ногой, и говорит, что у меня нечего одеть, и даже кушать нечего. А у тебя есть даже излишнее, что да? Ты сказал, что, дорогой, молись, может Бог не скажет. Вот в этом ситуации не надо, чтобы Бог тебе сказал что-то. Ты уже есть ответ на его нужду. Дай ему одежду, одевать. Может быть, поэтому Бог тебя привел в церковь, чтобы одевать его как раз. Чтобы кормить его как раз. Что лишнюю молитву молиться не надо, не трать свою энергию. Молись за Афганистан, допустим. Вот за это можно молиться, потому что ты сюда не попадешь. А за это, кому нужно дать костюм, дай ему лично этот твой костюм. Вот, верно, в чем проявляется. То есть здесь что-то конкретное, что Бог доверяет тебе. Просто, куда ты ходишь, на свою домашнюю группу, есть что-то, что Бог доверяет тебе, какую-то роль Бог просто доверяет тебе, что ты эту нужду исполнишь там. Что именно через тебя Бог ответит на этот вопрос. А ты скромность называется. Скромнейший даже. Есть еще и такие, серьезно. Ну а что ты делаешь? Я скромнейший. Конечно, вы так не говорите, я знаю. Неудобно. Неудобно перед людьми, а перед ним будет удобно, когда ты увидишь все твои дела, все сгорает перед твоими глазами. Куда ты убежишь? Уже поздно, некуда. Поэтому первое, что требуется от домостроителей, это что? Верность. В чем не быть верным? У меня нет служения, но в чем быть верным? Не обманывай себя. Если ты попал в церковь, у тебя уже есть служение, есть что-то конкретное, что ты можешь делать. Бог доверяет тебе что-то конкретное. Найди что-нибудь. Служи братьям, служи сестрам. Строй церковь, строй тело Христа. Второе, что нужно от домостроителей. Давайте посмотрим 3-4 стихи там же. 4 глава. 3-4 стихи. Для меня
очень мало значит, как судите обо мне вы, или как судят другие люди. Я и сам не сужу о себе. Мы только что говорили об этом в пасторском собрании. Ибо хотя я ничего не знаю за собой, но тем не оправдываюсь, судья же не Бог. Слушай, все, что ты делаешь, слушай, все, что ты делаешь в церкви, все абсолютно, все, что ты делаешь, все, что ты строишь, все, что ты, где ты служишь, все, что ты делаешь в церкви, сделай это не как человеку, а Богу. Абсолютно все. Есть некоторые из вас, вы вообще моделеры настоящие. Моделеры, показники. Показухой занимаетесь. Успел приветствовать кого-то в церкви. Надо побежать лидеру. Во, я уже поприветствовал кого-то. Во, я уже. Успел принести бумагу. Во, я уже принес бумагу. Лидер, посмотри. Это показухой. Вы хотите, чтобы человек одобрил вас. Вы хотите, чтобы человек сказал, молодец, погладил вам голове. Ну зачем тебе это? Получи уже твою награду таким образом. Написано, кто ищет, это привет, или это комплимент, или это благодарение от человека, то ему уже не нужно получить от Бога, получается. Да, если сам человек, или твой лидер, или кто-то, или пастор замешает и делает тебе комплимент, наоборот, очень хорошо, надо радоваться. Но сам не ищи. Не ищи угодить человеку, ищи угодить Богу. Вообще, по мере возможности, если ты что-то делаешь для Бога или для церкви, нужно, чтобы никто не знал об этом. Кроме, даже Иисус говорит, чтобы твоя правая рука не знает, что левая делает. То есть, не ищи выгоды у человека. Сделай это для Иисуса. Сделай это для Иисуса. Знаете, особенно я, как проповедник, не пришлось бороться против, не просто я никогда в жизни не думал, что у меня эта проблема может возникнуть. Но когда ты делаешь многие вещи хорошо, люди, конечно, не слепые, они видят. И потому что они слепые и культурные, и они хотят тебе делать какой-то комплимент. Ну, какой-то ободрить, говоришь, молодец. Если ты не осторожно, ты уже ожидаешь это все время. Когда тебя уже не приветствуют и не говорят комплимент, ты уже ждешь. Или ты уже сам ищешь комплимент. Что скажи мне, как там? Не придется бороться против этого, серьезно. Потому что мы не человеку слушаем. Не Богу слушаем. Если человек делает комплимент, хорошо, конечно, слава Богу. Очень приятно. Но если не делает, закрой свои глаза на это. Зато он видит. И то, что он тебе отдаст, намного больше, чем комплимент. Серьезно, намного больше. Он говорит, не все равно, как судят обо мне люди. Дорогой, слишком много из вас, и вообще, не то, что ждете комплименты, а вообще, как это самое, как это Симон, как это называется по-русски, растение такое. Растник, вы вообще как растник. Растник. Куда ветер дует, туда вы дуете. А? Туда и вы клонитесь, да. Если ветер дует туда, вы клонитесь туда. Если ветер дует туда, вы клонитесь туда. Если туда, вы клонитесь туда. Если туда, вы туда. Вы как это буря, которая, ну, как волна, это самое, которая просто по течением двигается. Но Павел говорит, я не такой. Он говорит, не все равно. Как судите обо мне человек, как судят обо мне человек, не все равно, как судят обо мне человек. Я даже о себе не сужу, дорогой, я даже о себе не переживаю. Я даже себе не хочу, главное для меня делать свой максимум. Главное для меня делать все, что я смогу. Главное для меня приложить максимум усилий. А судит меня, у меня только один судья, только он, Бог. Так что не будь таким, растник, который, тростник, который, вот это,
двигайся по ветру, по движению ветру, колеблется. Не то, что колеблется вообще, а двигайся. То есть, если люди считают, что это правильно, тогда ты начинаешь так. Если люди считают, что это плохо, проповедовать на одном месте, тогда ты начинаешь ходить сюда-сюда, проповедовать. Или если говорят, что плохо ходить сюда-сюда, тогда ты начинаешь, я боюсь, что скажут. Это как я. Однажды я был в комитете по делам религии. Мне говорят, учитывайте интерес украинского народа. Конечно, это хорошо. Я, между прочим, я считаю себя очень либеральным в этом направлении. Не все равно. Просто я уже больше украинцев, чем африканцев. Но они это не знают. Но они не понимают, что есть некоторые вещи в Библии, которые нельзя компромиссировать. Аминь. Потому зачем вам такие музыки, сцены, прославления? Не понимаю, что это прославление, написано в Библии. Или зачем вам такие заявления по телевизору, говорить, что это истину не хотят. И они говорят, делайте, можно делать скромно, можно делать как все. Но там дело никто не знает об них, что они там. Я смотрю на них, мне стало жалко. Я говорю, жалко, что они меня не знают. Я уже давно умер для себя. Потому что думай, что хочешь. Дави, как хочешь. Хорошо? Я угождаю только одному. Или одному. Только одному угождаю. Только одному. Я себе даже уже не угождаю. Я дошел до такого. Что себе уже перестал. Угождать. Я теперь только ему ищу угождать. Понимаешь? Так что до тебя вообще никогда. До вас никогда. Никогда кому угождать. Стараюсь, я слишком занят ему угождать, а? Короче, не будь таким, который делает только то, что люди хотят. Ищи Богу, Божье изволение. Аминь. Конечно, не приди ко мне и скажи, пастор, я сбунтовал против лидера домашней группы. Я говорю, почему? Потому что вы сказали, что не угождай человеку. Это будет неправильно. Это не об этом я говорю. Я тебе не ищу бунтовщиком. Написано, всякая душа да будет покорна. Слышишь? Всякая душа да будет покорна. Кому ты покорна? Но не об этом мы говорим. Но мы говорим о том, что ты не делаешь вещи ради людей. Лицеприятие. Знаешь, что такое? То есть ты не угождаешь, ты не делаешь вещи, чтобы просто, показуха, короче, не занимаешься. Конечно. Иисус говорит, да будут ваши добрые дела известны всем, или как он говорит. Да будут ваши добрые дела известны всем. Конечно, я не говорю о том, что если ты хочешь что-то делать хорошее, что обязательно нужно только, когда нужно обязательно в джунглю уйти, чтобы что-то делать, то нормально. Или, допустим, Бог тебе сказал подарить пиджак этому брату. И говорю, брат, Бог не сказал ему показать, да подари пиджак, а потом ты начинаешь говорить, не знаю, чтобы не делать это самое, угождать человеку, я не знаю, как мне это делать. Зачем переживать? Сними и подари ему. Это Бог говорит, не показуха такой физический. И в сердце твоем, в твоем сердце это самое. Речь идет о твоем сердце, понимаете? А? То есть мотив твоего сердца. Ты что, для чего ты это делаешь? Чтобы он тебя обнял и говорит, что вот ты классный парень, молодец. Когда у меня будет следующий раз, я тебя дам. Вот. Вот. Чтобы не для этого, что это все делал. А чтобы ты просто подарил ему, потому что нужно подарить. Потому что ты видишь его нужду, ты подарил, слава Богу, все. Ты не думай о том, что потом он тебе это самое кучку подарит. То есть не для показу. Это тоже знаешь, что в твоем сердце все чисто. Ты это делаешь все для Бога, как для Бога. Ты поняли?
Вот. Поэтому здесь именно об этом говорит Павел, что для меня очень мало значит, как судите обо мне вы, и как судят другие люди. Я и сам не сужу о себе, ибо хотя я ничего не знаю за собой, даже я за собой ничего не знаю, но тем не оправдываюсь, судя же мне Господь. Алло. Если ты хочешь строить качественно, если ты хочешь строить не соломы, а золото, серебро, драгоценные камни, дорогой, не будь руководимым мнением людей. Не суди даже себе, не суди других людей тоже. Не позволяй, чтобы мнение других людей управляли тебе, будь движимым Богом. Хорошо? Это второй. Но, во-первых, сначала старайся быть верным 100%. Это значит, ты 100% строишь золото. Во-вторых, не будь водимым мнением человека. То есть, пускай только Бог стал твоим судьем. Третий. Откройте, пожалуйста, вместе со мной 2 Тимофея. 2 послание Тимофея. 2 глава. 2 послание Тимофея. 2 глава. 20 по 25 стихи. 20 по 25 стихи. А в большом доме есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные, и глиняные. И одни в почетном, а другие в низком употреблении. Итак, кто будет чист от этого, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. Что? Кто будет чист от чего? Кто будет чист от следующих? Читайте, 22 стиха. Кто будет чист от юношеских похотей, убегай, а держись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца. От глупых и невежественных состязаний уклоняйся. Это состязания, споры. Зная, что они рождают ссоры. Рабу же Господа не должна ссориться, но быть приветливым ко всем, учительным, незлобивым, с кротостью наставлять противников. Не даст ли им Бог покаяние, познанию истины? Окей? Третье, о чем я хочу говорить, чистота, то есть святость. Потому что написано Евреям 12:13, что ищите мир и святости, без которой никто не увидит Бога. Чистота. Кто будет чист? Вы знаете, речь идет здесь говорят, что в большом доме есть разные сосуды. Есть глиняные, есть серебряные, есть деревянные, есть глиняные, в почетном и низком потреблении. Но, дорогой, ты сам решаешь, в каком потреблении ты будешь. В низком или в почетном. Ты сам решаешь. Твоим поступкам, твоей жизни, твоей верности, твоей нелицеприятием или твоей чистотой. То есть Бог не определит тебе, что ты будешь только низком, и все, ничего не поделаешь с этим. Бог не может, если Бог это сделает, это значит Бог жестокий. Бог не может взять тебе и говорить, вот ты глина, все. Или ты дерево, все. И ты ничего не поделаешь об этом. Все, такое низкое потребление там и остается. Не, написано, кто будет чист от этого, то будет сосудом почетного потребления. То будет почетный сосуд. Почетном потреблении. То будет чист от этого. От гордыни, от мнения человеческих, от неверности, от нечистоты. Это третье, да, мы сказали.
To je čistota, pozdrav, vesti čistu i obraz жизни. Некоторые из вас ходите в церковь, вы занимаетесь всякой гадостью у себя дома или на работе. В церкви вы такой чистый, Дух Святой, приди. А дома вы ругаете мужа, жене, даже некоторые из вас даете по кулакам даже. Ходишь сюда, а потом напиваешься вечером. Или окунаешься в порнографические и оккультные литературы. Как ты можешь быть тогда в почетном потреблении? Бог тебе судья, понимаешь? Не пастор. Ты думаешь, что мне все равно. Я самое главное должен тебе сказать правду. Я тебе не буду, я не поставлю возле тебя этого охранника или надзирателя, чтобы надзирали над тобой. Бог надзирает все равно. Но Бог не ждет, чтобы вот ты загрешил, умери, или вот ты уже нечистый, все, упал. Нет, конечно. Бог понимает, что мы все слабые, аминь. Бог понимает, что мы все грешные, поэтому Бог говорит, что что он не грешный, он лжец. Но самое главное, исповедуйте, кто исповедует свои грехи перед ним, то что? Если мы исповедуем на 1 Иоанна 1:9, если мы исповедуем наши грехи, то он верен и праведен. Ты должен всегда это знать. И ходить в этом осознании. Что да, я слаб, я глиняный сосуд, я грешный, но Господь, я хочу ходить достойно тебе. Поэтому, как только что я грешу, я прошу, прости меня, Господь. Я хочу стремиться дальше вперед. Я не стою там, я не остаюсь там, я не ухожу от Бога, я не отступаю от Бога, я иду дальше. И Бог поднимает тебя дальше, потому что он знает, что ты искренний, ты честный. Не то, что ты упорственно живешь в грехе и говоришь, что Бог простит. Здравствуй. Он не простит. Это ты еще. Это суд тебя ждет. Дай Бог, чтобы быть страшным вообще. Короче, тут имеется в виду, что нужно вести чистую образ жизни. Жизнь святости. Аминь. Аминь. Четвертое. Римлянам 12:3. То есть, чтобы строить качественно свой дом, свое служение. Пастыря, вы слушаете меня? Служители, вы слушаете? Очень важно, чтобы ваше служение было качественное. А то дело обнаружит все. Огонь обнаружит все. Аминь. Пока ты еще не дошел до огня, исправь твое дело сейчас. Вообще, каждый день надо, чтобы нам испытывать себя, делать рук свой. Каждый день. Чтобы не огонь обнаружил это для нас, а чтобы мы сами до огня еще. И потом не попасть под огнем. Римлянам 12:3. Не, я ошибся. Это, наверное, 12 глава. Римлянам 12 глава. 12. 3 стих. 12:3. По данной мне благодати, всякому из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должна думать. Но думайте скромно, по мере веры, какую каждому Бог уделит. До того, как я скомментирую на это, я помню вчера или позавчера, на прошлой неделе, прошлое воскресенье, наверное, я там видел одни женщины стоят, сидят, и там белорусская погода. И я подошел к ним, я говорю, женщины, почему вы не ходите к нам? Они говорят, мы не ходим к вам, кому сказали, какому-то корейцу. Да, к Шою ходим.
Это раскей. Это пресвитерианская церковь. Мы к шоу ходим. И одна из них говорит, знаете, почему я не хочу к вам в церковь? Я говорю, нет. А как-то я проходила здесь, и я видел молодые такие, мужчины, ребята, даже девушки. Я проходила, и они мне говорят, заходите. При этом у них сигарета в зубах стоят. Сигареты. Женщины, мужчины. И они говорят, вот почему мы куда вам не ходим в церковь. Потому что у нас в церковь каждый день или каждое воскресенье наш пастор говорит, если ты куришь, нельзя ходить сюда. А вы не говорите, это вы виноваты. Она даже так указывает. Это вы виноваты, вы не говорите ваше. Не курить и не пить. Я говорю, ну, как вам сказать? Конечно, вы имеете право ходить, куда вы хотите ходить. Короче, я как-то объяснил ей. Но речь идет о том, что на самом деле Бог требует от нас тоже чистоту. Хотя она, наверное, говорит только о новообращенных. Я думаю, что верующие, которые уже ходят в церковь или покаяны, уже 3 месяца или полгода, тем более, я думаю, что уже они не должны курить в нашей церкви. Может быть, есть. Но, в принципе, в основном уже не должны были курить. Но новообращенные, конечно, будут курить. Если они только что покаялись, и не каждому сразу получается, чтобы бросить сразу. Одни сразу, другие не так сразу. Но важно, чтобы вы боролись против этого и просили Бога, чтобы Он помог, освободил вас от этого. Амин. Короче, это было предыдущее. Живи святую жизнь. Но теперь следующее, 4-й пункт. Здесь написано, по данной мне благодати всякому же из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должно думать. Но думайте скромно, по мере веры каждому Бог уделил. То есть, речь идет о том, чтобы думать о себе скромно здесь. Амин? Скромность. Некоторые люди, конечно, это значит не быть гордым. Вы понимаете, да? Это скромным. Не быть гордым. Напишите себе. Не гордиться, быть скромным. Вот следующее. Смирение ходить. Но многие люди уже эту скромность или смирение уже превратили в такое ужасающее. Они уже попали в рабство через эту скромность, короче. Понимаете? То есть некоторые уже попали в рабство, используя слово смирение. Потому что здесь написано, что не думайте о себе, неужели больше нужно думать. Давайте посмотрим внимательно этот стих. По данной мне благодати, всякому из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должно думать. Но думайте скромно, по мере веры. Что это обозначает, который Бог каждому уделил? Это Бог не говорит о том, смотрите на меня. Бог не говорит о том, чтобы не думать о себе вообще. Кто-то думает, если я буду думать о себе, о своем служении, я горжусь. Кто-то мне сказал. Не написано, что не думайте о себе, или не думайте о своем служении. Написано, не думайте о себе как правильно. Не думайте о себе более, нежели должно думать. Что я имею в виду? То есть должно думать. Написано, более, нежели должно думать. Значит, в принципе, ты должен думать. В принципе, ты должен думать о себе. Но написано, не более. Что значит не более? Откуда мне не более? Очень просто. Павел говорит, по данной мне благодати. По данной мне благодати. То есть он знал его меры благодати. Вначале я проповедовал об этом. Что каждому Бог дал меры благодати, сферу благодати. То есть благодать, мера твоей благодати, это объем, то способности, которые Бог тебе дает, чтобы совершить или исполнить определенный объем работы, определенный объем служения. То есть это меры благодать, которые Бог тебе дает, твой размер. Когда говорится о том, что не думайте более о чем нужно думать, это значит не думай больше, чем твои меры благодати.
Допустим, Бог не дает благодать без финансистов церкви. Кто-то говорит, не говори никому, что ты дал, или что ты даешь церкви Богу, что твое служение финансировано. А то гордость возьмет. Как это гордость возьмет? Когда я еще думаю по мере моей благодати, я думаю, я не ухожу из моей благодати. Но если Бог не дает благодать без спонсором или финансист церкви, а я сказал, Бог не дает, я финансирую, допустим, ты финансируешь только церковь Слова Веры, а ты говоришь, я финансирую 100 церквей на Украине. Бог тебя дал, вот это меру такую. И ты финансируешь церковь Слова Веры, скажи об этом. Именно об этом и говори. Не хвалить, конечно, но можно говорить об этом. Не хвалить. Есть разница говорить или хвалить. Или думать и хвалить. Но если ты начинаешь говорить, я 100 церквей финансирую, ты уже все. Ты не дано тебе столько. То же самое, что Бог дал, допустим, благодати, он написано, по мере данным не благодати. Он говорит другому, вам, не думать. Бог не говорит. Вы знаете, есть многие пастыря, которые некоторые вещи не могут проповедовать в своей церкви. Допустим, сегодня я говорю, я положил основание этой церкви. Кто-то говорит, это гордость. Ну, какой тут гордость? Когда я, ты хочешь, не хочешь, ветери, ты не ветеришь, все равно. Так оно и есть. Но я думаю, по мере все еще моей благодати. Но если я сказал, я положил основание первой харизматической церкви на Украине, это уже гордость. Потому что это не первая. Допустим, если я сказал, у нас, я по благодати, я благодарю Бога, каждый день я благодарю Бога. Я благодарю тебя, Господь, что у нас 30 человек в Киеве, и что у нас церковь в Борисполе, в Василькова, и в Гомель. Я благодарю тебя за них. Я думаю об этом. Если я не буду думать об этом, как я буду молиться за них? Как я буду знать о нужде? Как я буду... То есть я думаю об этом, я говорю об этом, и я молюсь об этом. Но если я буду говорить, Бог не дал возможность захватить всю Украину, мы имеем более 30 церквей здесь, членов здесь, это уже я уже вижу. Из меры благодати. Допустим, Бог не дал меры благодати быть пастором. А я говорю, как будто я уже вообще и евангелист, и пророк, и апостол, и все вместе. Аминь. Но если я апостол, я вправе говорить как апостол. И Бог поэтому меня не снимает от этого. Вы знаете, есть многие люди, многие из нас служителей. Мы видим других служителей, мы говорим, он такой гордый. Как он говорит вообще? Он такой вообще нескромный. А почему-то Бог его использует. Если бы он гордый и нескромный, Библия говорит, что гордыня, гордость предшествует падение. Если действительно он гордый, Библия говорит, что Бог гордый противится. Если действительно он гордый, Бог бы запротив, он уже противился ему давно. Это не твое дело вообще, гордый или не гордый. Ты не судья ему. И у тебя тоже есть судья, вот он. Он твой судья, он его судья тоже. Так что ты беспокойся о себе, прежде всего. Короче, там не говорится вообще, что не думай о себе. Потому что эти все учения о скромности и о все смирения уже дошло до такого, что уже некоторым женщинам говорят, вообще не краситься. Ну, что это мое дело, что твое дело такое. Скажи моей жене, попробуй сказать моей жене не краситься. Я тебе на суд подам. Не, конечно, я шучу. Заболел. Я шучу, конечно. Верующие не должны подам суд друг другу. Я просто утрирую, знаете, иногда. Да. Кто-то тоже говорит, что нельзя вообще, скромно,
вообще нельзя даже смеяться в церкви. Запрещено. Но это же рабство приходит таким образом. Так что, короче, здесь не написано не думать о себе вообще. Ты делаешь паузу, когда ты думаешь о себе. Потому что ты не будешь думать о себе, ты вообще себе наоборот получишь. Ты унижишь себе, у тебя не будет никакой уверенности в себе. Если ты будешь себе только пальцем указывать, что ты я никакой, я вообще слабый. То, что ты исповедуешь, то и получишь. Библия говорит, что слабым, да скажем, я сильный. Бедный, да скажем, я богат. А ты что, ты умнее, чем Библия? Короче, тут речь идет о том, чтобы не гордиться, не вейти из меры того, что Бог на самом деле делает. Не вейти из меры того, что Бог дает тебе на самом деле. Гордись Богом, хвались Богом. И знаешь, что ты такой. Если ты будешь пренебрегать себе, другие тебя пренебрегут. Будут тебе пренебрегать тебя также. Так что знай, кто ты. И Бог это требует. Не гордитесь. Ходите скромно. И смиренно перед Богом. Всякий хваляющийся, хвались Господа. Амин. Только по мере веры, какую каждому Богу уделил. То есть, чтобы строить качественно свое служение, нужно что? Быть верным, во-первых. Во-вторых, нет, скромно это очень четвертое. Не зависит от мнений людей. Так? Не быть зависимым от мнений людей. Третье. Ходить в святости. Чистота перед Богом. Следующее. Скромным. Не думать о себе больше, неужели нужно думать. Или можно думать. Быть смиренным. Амин. И последнее. Давайте откроем первое послание Петра. 1 Петра 1:6. 1:6-9. 1 Петра 1:6-9. 1 Петра 1:6-9. Об этом радуйтесь, поскорбевши теперь немного, если нужно от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, похвале и чести, и славе в явлении Иисуса Христа, которого не видевши любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него радуйтесь, радостью неизвещенную и преславною, достигая конца веры вашей спасения душ. Хороший. 6 стих. Об этом радуйтесь, поскорбевши теперь немного, если нужно различные искушения, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценной гибнущего, хотя и огнем испытаемого золота, похвале, чести и славе в явлении Иисуса Христа. Аминь. Последнее, что вам нужно делать и практиковать в вашей жизни. Практиковать. И тренировать себя это делать. Это нужно научиться радоваться и благодарить Господа в испытаниях и в скорбях. Просто тренировать себя, благодарить Господа при испытаниях, радоваться в гонениях, испытаниях и скорбях.